Первый в Казахстане, второй в Центральной Азии, шестнадцатый на территории СНГ и, пожалуй, самый комфортабельный. Единственный среди соседей, где предусмотрены специальные автоматические механизмы для людей с ограниченными возможностями. Алматинский метрополитен. Долгая история со счастливым, нет, не концом, продолжением. Алмата 19 декабря 1981 год, суббота. Родился миллионный житель столицы. Его родители за новый статус города получат ключи от города символические, а республика ⁇ новые возможности. Миллионный город может претендовать на строительство метро. С тех пор на улицах появляются огороженные площадки. Небольшие и аккуратные. Жители гадают, для постройки дома этой территории мало, для подземного перехода много. Что происходит за забором, станет ясно несколько месяцев спустя. Метро в Алмате. Но радость горожан длится недолго. Союз развалился, идея разгрузить улицы Мегаполиса тоже. Новая жизнь метрополитена началась уже в новой стране. Наступили трудные экономические времена. И в связи с этим, естественно, остановилось приостановленный вопрос финансирования. Но финансирование было, но он в таком мизерном объеме. 2005 год. Президент Нурсултан Назарбаев утвердил программу развития города Алматы до 2010 года. Метро снова в приоритетных списках. За последующие 7 лет выполнено около 90% всех строительно-монтажных работ. Каждый месяц по являлось 250-300 метров подземки с учетом всех сейсмических особенностей. Вот это сейсмический шов. То есть вот эта группа колец и это они не связаны между собой. То есть чтобы если было, будет сейсмика, чтобы они могли между собой шевелиться. Несколько месяцев до света в конце туннеля, длиной почти в 9 километров и в два десятка лет мы все перегоны разделили. То есть не одна бригада идет, а она идет, скажем, полкилометра. Дальше еще одна бригада, еще одна бригада. Еще. То есть, во-первых, людей задействуем, во-вторых, скорость увеличивается. Как будет выглядеть метро, можно было видеть только на макетах. Сейчас просторные станции – реальная действительность. У каждой свой национальный колорит. Остановка Абай – одна из самых глубоких. Около 80 метров под пересечением Абая и Фурманова находится. Там же установлены установлен самый длинный эскалатор – 104 метра. Всего станции на первом этапе 7. Это жебек Жулы. Символично, как раз на Великом Шелковом пути находится. Вот стены вот показывают, что это олицетворяет наши, как в юрте есть кереге, стены сделаны. Вот в этом стиле. В платформе прибывает один из первых составов. Всего их семь. Вместимость каждого 940 человек и в каждом отсеке камеры наблюдения и кондиционеры. Проходимость самого метрополитена на 26 тысяч человек в день рассчитана. Первый миллионный пассажир уже проехался. Строили и строили очень долго и наконец-то достроили, и это будет очень большая польза в отношении передвижения наших пассажиров, наших горожан, потому что вы сами знаете сейчас, какая проблема стоит в городе из-за того, что очень машин много стало. Самая молодая подземка в мире полна приятных сюрпризов. Высокотехнологичные решения, винтажные светильники, мониторы, мраморные полы. Вам должен понравиться запах нового метро, ну или, по крайней мере, отсутствие запаха старого метрополитена, особенно по сравнению с нью-йоркским, пишут иностранные журналисты. Алматинское метро, его ждали долгие годы, и ожидание того стоило.